Тише, тише. Не все еще проснулись в этом доме. Тут живет мальчик Фока. Ему уже 6 лет. Один кал-кал-кал. Второй дядя Кол. Малыш считает ворон. Ну, сколько ворон? В жизни у папы и мамы все хорошо. Но плохо, что они разучились мечтать. Да никуда я не пойду, ни на какой концерт. Меня дома хватает концертов. У Фоки есть сестра, Фёкла. Она давно не ребенок. Я была счастлива, а теперь нет. Взрослые люди редко видят сны. И сразу забывают. Взрослые думают, что это все понарошку. Только сны — это по-настоящему. Почему он не спит? А ты почему так долго не ехал? Ты сумасшедшая, я был на работе. Мой маленький Фокушка. Слушай сюда, маленькая мумия. А ну-ка скажи нам, самый тихий мальчик в классе. По-моему, она тебе нравится. Давай. Тихо. Успокойся, малыш. Закрой глаза.